Всем ударом невинной рожи, потертым блестящим солдатским ремнем, мы подняли красный флаг над Рейхстагом, поднимем красный над Кремлем. Сильнейшим ударом невинной рожи, потертым блестящим солдатским ремнем, мы подняли красный флаг над Рейхстагом, поднимем красный над Кремлем. Будет красный кошмар и зловещая тень, и нелепая смерть самый радостный день. Будет солнечный луч и малиновый дождь, эпидемия сил и поганая сон. Политическая нестабильность. Да благодаря ему у нас свобода. Полный хаос. Перспективы. Политическая нестабильность. Да благодаря ему у нас есть Пиццахат. За Горбачева! За Горбачева! За Горбачева! За Горбачева! За Горбачева! За Горбачева! Профсоюзы, комитеты, бро. Ты бесполезный, словно омское метро. Ты видал рабочих только сквозь окно. Слова без действия не стоят ничего. Как там поживается твоя борьба, для которой сделал ты целый чат ВКонтакте? Как там поживается твоя братва, для которой ты теперь почетный председатель? Как там поживает у тебя маман? Она видела вообще все твои подписки. Она нынче тебе даст ремня, и ты завтра мигом станешь сын. Я не правый. Я левее, блядь, любого левака на ютубе. Я, блядь, гораздо левее, потому что я, во-первых, честный, и я за права трудящихся. Причем я не пизжу об этом, я не собираю на этом донаты, я реально борюсь.